то в Москве 100 тысяч человек вышло первый раз за 20 лет. И на самом деле они допустили ошибку, которую я хочу вас предо предостеречь, чтобы вы ее не допускали. Потому что там ложные вожди оппозиции сказали, что да, власть нас испугалась. И она в тот момент действительно их испугалась, э и спряталась там по щелям, по каким-то там своим там хоромам. Но оппозиция что сказала? Вы вышли и вы уходите. Потому что теперь мы будем вести переговоры с властью. И те 100 тысяч человек, которые стояли за пол... Всю площадь, всю Москву, весь Санкт-Петербург, весь Екатеринбург, они ушли. И оппозиция думала, что она сможет теперь говорить с помощью силы, опираясь на те 100 тысяч человек. Но она не смогла ничего делать. Потому что власть испугалась на один только день, когда эти люди стояли на, на болотной площади, на дворцовой площади в Питере и на остальных местах. И главная была ошибка, что люди ушли с площадей. Вот, и после этого, когда оппозиция, думая, что она уже может говорить слово властью с помощью силы, она ничего не смогла. Потому что власть сказала, что нет, но вы смогли вывести людей только на один день. И их все, и их выгнали и не стали с ними общаться. И оппозиции бросили какую-то подачку в виде там выборов в Московскую городскую думу. И если мы сейчас уйдем с этой площади и не останемся до 29-го, а если не будет соглашения до свержения Януковича, то мы тоже проиграем тогда. Потому что в следующий раз мы сможем выйти через там год, два, три, через пять, семь лет. Мы хотим, чтобы так было было или нет? Поэтому, друзья, понятно, что холодно. Я тут с ночи 21 числа уже не сплю 5 дней практически. Стою тоже вместе с вами. Давайте соберемся. Вот сейчас есть мобилизация, про которую мы говорили много лет после оранжевой революции, что не сможем собраться. Смогли собраться, ничего не испугались. Слава Богу, что университеты так себя нормально повели, основные ведущие. Это Могилянка, Шевченко и Львовские университеты. Слава Богу. Спасибо, что студенты собрались. Поэтому единственное, что не повторять ту ошибку России, когда действительно люди вышли, практически были в минуте от свержения власти, но они ушли. Самое главное оставаться тут. И еще одно последнее, коротко скажу. Что мы действительно, у нас самое главное требование это действительно евроинтеграция Украины. А, евроинтеграция Украины. Потому что мы хотим уйти подальше от России. Я как гражданин России, как житель Москвы, знаю, какой авторитарный ужас там творится. Поэтому я 9 лет уже живу тут. И благодарю Бога, что я живу в европейской демократической стране. Поэтому я вас просто молю всемогущего Бога и молю вас, не уходите, пожалуйста. Мы все так же стоим тут, так же мерзнем, но мы мерзнем стоим и бунтуем за правильное дело. И последнее, что если этой евроинтеграции не будет, то мы знаем, что мы должны делать. Мы должны воплощать в жизнь одно только слово. И мы знаем это слово. Революция! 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 Революция!